Вы пока собираетесь, мы сейчас сразу тогда уже едем, она ждет. Диана, кто да. мы объявили о бессрочной акции еще в начале марта «Женщины за мир и единство» и благотворительный фонд за право на жизнь. Мы сначала расселяли крымских беженцев, потом, можно сказать, выбили некоторые некоторые программы для беженцев из Крыма, но когда началась война на востоке на Донбассе, тогда уже начали принимать а, людей из Славянска, ну, из горячих точек. Ну, понятно, едут в принципе со всего Донбасса, но в основном до Славянска, это Краматорск, это Горловка. А, вот я тоже узнала, что ребята уже, ребята уже расселили, решила им помочь гуманитаркой, а, химия продукты, кое-что из лекарств. Собираем, как говорится, всем селом. В Фейсбуке в основном друзья помогают свои деньги по-разному. Вот. Ну, также расселяем... Вообще расселяю по всей Украине, потому что Киев, в Киевской области я уже много расселила крымчан, а осталось мало места, мало вариантов по жилищам, и приходится в основном отправлять уже на западную Украину людей, в центральную Украину. А вот, в целом, люди, хоросили, про цих, про селенців, що знаю, те люди, которых расселили, потом вам говорят какие-то отзывы про этих поселенцев, потому что уже как-то не знают, что я думаю о том, что там... Да, разные люди приезжают. На самом деле, в основном все благодарны, за исключением, может быть, там, двух, двух семей, которые там одна семья позвонила на горячую линию в министерство, сказала, вот какая-то там Диана гордая актриса, которая там нам не купила там, пачку сигарет и пива, когда мы просили. Ну, это абсурд, конечно. И второй вариант, когда люди сказали, типа, вот зря вы нас сюда поселили. Человек нам, типа, мало дает денег на такси, ну, что есть из той серии. Ну, то есть люди разные бывают, человеческий фактор, сами понимаете, никуда ты от этого не денешься. Есть хорошие, плохие, но в основном мы люди благодарны, хорошие отзывы, и нам приятно этим заниматься, потому что мы все одна большая семья украинская. Очень много людей, я же говорю, а бывает... Не в основном проблема в жилье. Вот сейчас только что я, пока я к вам ехала, позвонила мама, у нее трое деток, муж, то есть их уже пять человек, я уже молчу о том, что у них есть какие-то родители. Пять человек нужно поселить. Я им сказала, пока подождите, один день не выезжайте из Славянска, потому что мне нужно договориться. Они хотят работать в городе, потому что они молодые, хотят зарабатывать деньги, не хотят, как говорится, жить за чужую э, за чужой счет и приходится иногда вот просто выпрашивать у людей как-то дачи какие-то, может быть, полдома, кто-то кто-то делится, кто-то даже комнату выделяет и в своей квартире. Люди хотят, конечно же, жить, жить в городе в основном, потому что они хотят работать. Едут каждый день люди. По пять человек, по шесть. Бывает вот сразу группами, как вот, к примеру, вот вы здесь сейчас снимали у Дениса. Да. Я хочу угу. сказать правильно, Диана. Я украинскую мову, Диана Горда. Акторка, громадська діячка, я не знаю, як ви я як завгодно, <laughs> як захочете.